Так, ребятки, карта онлайн по штормовому предупреждению, по большим волнам, по этой стихии. Стихия уже возле берегов Анапы, подходит к Новороссийску, Геленджику. Ребята, вот это вот все сейчас прошло по Крыму и очень неблагоприятные условия создало. Смыло много пляжей, море вышло в Евпатории. Будьте осторожны, не оставляйте машины возле моря. Сидите дома, никуда не ходите. Это очень страшная стихия, поэтому переждите этот день. Спасибо большое. Будьте здоровы и счастливы.